случаем хочу передать привет Михаилу Савельеву, Крашенинникову, а также Кобыленко Виктору Васильевичу Черкасову. Дай Бог им заработать до пенсии. А это лично персонально Толоконскому передаю привет. А также всем нашим доблестным егерям. Ура! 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 Да здравствует Михаил Савельев, бывший мент, который сказал: я сохранил природу в Сузунском районе. Ура! Что говорить, и так все понятно. Вот сегодня хорошо поохотились, козликов подстрелили. Сейчас поедем ушатиков долбить лосиков. Пользуясь случаем, хочу передать привет в первую очередь Михаилу Савельеву. И всякой прочей своей бетине.